Тыл этәчилер манна микрофонга тахсан этәгәтти. Бу микрофон лелир. Әпт. Үтө күннән өтөк маны бүгүнкү терәһен кыттылактыра баргытын ия тыл сурук бичи күннән ититик истиннәгән делибин көңүлләр. Добрый день, дорогие друзья, участники сегодняшнего мероприятия. Разрешите вас поздравить с Днем родного языка и письменности. С 96-го года мы отмечаем этот день. И был подписан исторический указ первого президента Михаила Николаева, когда был 13 февраля объявлен годом родного языка и письменности. Он бүгүнкү терәһине сакалы тылынан өһүнән этен тыынын саңарыган багалактар этин якытын саңарыгын сөп. Оттан у кого есть желание на русском языке выступить, пожалуйста. Мы тоже поэтому хотели бы сегодня начать данное мероприятие. И сегодня мы презентуем книгу Алексея Алексеевича Кулаковского «Труду по якутскому языку», которая вышла в 2017 году под руководством Людмилы Ильясовны Кулаковской. Она все это подготовила, сделала. И сегодня принимает участие Раиса Ильясовна Кулаковская, Лариса Ильясовна Кулаковская и Игорь Юрьевич Никитин, наш народный депутат, который непосредственно финансировал, финансовую поддержку оказал этому изданию. И у нас присутствует научный, это есть редактор, да, официально называется у нас, Кузнецова, Кулаковская Анастасия Александровна. Она с мамой готовила, она будет выступать, заканчивать наше мероприятие. Ну и Михаил Дмитриевич Гуляев будет присоединиться к нам. Он Кулаковской сақа төрөт тылыгар анабыт үлелерин жоңга хергега кем араңага тарганар гына бүгүнкү терәһимметин интернет трансляциянан сақа хетнера көдөрө компания телевидениета радиота сурук бичик кахыт интернет бары журналисттары кыттылак игитабыт эвилерге курдук Алексей Алексеевич Кулаковский тынча 925 жылдаққа сақа саңата бастакы научный обществоға бәйтін үлелерін бәрәқтен тұрар. Оны сақа саңата бастакы 200 томнарығар бәшәттен тұрар. Оны де бұл Людмила Ильясовна Кулаковская бәйге өтіктір бастыр кейбет бәйтін үлелерин, үлетин камнахын, ологун бартын анан туран
Алексей Алексеевич Кулаковскайга эхтигер анаута, оны бу бүтехек белемнәбит үлете бүгүн сүрәктенер, оны буллагана бу эге билсен, оны маны белемнәбит жоннор кепсияктыра. Оны таханан бүгүн беге билендере этибит бу бичик кинеге кыхата на неме кинеге тагыста, ол буллагана өксөдө лөксөй өрө кохон диен 2 стома, бастыкы тома таксан турар. Оны ме быйыл бу тагыста. Onun буллагана отон 2 кинегени сүрөктәһем булар. Мен этемете бу труду по якутскому языку Хакатылыгар Кулаковской айымнилара манна уратыта эбитер кихи соғыра дем бара манна Алексей Алексеевич Кулаковской бәйтін доғыттырғар өләннақтырығар сұрук сұруй бұта кейден тұрар. Оны ағы қытын сөп, сәрге қытын сөп, маннық бәсәттен үрут суғата, кене хуруй бұт сұруктарын тан бұғатардан научный өлелерге тұттулар еті. Оны бартын Людмила Рясовна көрін істен, онына бартын сихили ұрытан баран тахарда денеті қанады. Оны мен тылы бастан тұрын берекпін бағырабын бұл үлі тақсытығыр көмір өспет үліләбет. Онына білеген дағаны улахан үләне ұйта хәддер, онына ұйта денелер кейбетігер. Бұл Кулаковская емнелерін фундаментальный академический үлетігер үлетін научный редакторгар Сивцева Максимова Проскоева Васильевнаға, филологическая наука докторгар, бұл кенегелері білгендерігер. Слово предоставляется Сивцевой Максиме Просковье Васильевне, доктору филологических наук, научному редактору академического издания Алексея Алексеевича Кулаковского. Добрый день, уважаемые коллеги. Очень приятно нам представить книги нашего большого друга, уважаемого коллеги Людмилы Рясовны Кулаковской. Она для всего якутского народа является одним из интересных литературоведов, источниковедов и уникальным исследователем наследия классика якутской литературы, мыслителя, поэта Алексея Алексеевича Кулаковского «Эксекулях Алексей». Чтобы сократить время, многие будут говорить, я конкретно буду говорить только о книгах. Книга «Труды по якутскому языку» Кулаковского, подготовленная Людмилой Рясовной, имеет свои особые значения. Во-первых, труды по языку Кулаковского, не все это представлено, есть еще несколько оригинальных работ его по флоре и фауне якутов и по сельскому хозяйству. Затрагиваются эти моменты естествознания и его классическом послании якутской интеллигенции. Здесь в эту книгу Людмила Рясовна собирает именно те статьи и работы, которые непосредственно отражают его интересы по проблемам якутского языка и действительно имеют актуальное значение, как первые работы исследования якутского языка носителем этого богатого явления культуры человечества, можем так сказать, сегодня. В эту книгу, эта книга представляет собой такое единое, целое издание, которое представляет и саму Людмилу Рясовну. Она, как исследователь, всегда относится к своему предмету научных интересов очень скрупулезно и составляет свои книги в таком плане, компонует в таком плане, чтобы вся книга представляла особый, как бы, художественный, эстетический предмет. И сама текстологическая работа, которая проведена Людмилой Рясовной, представляется в определениях ведущих
ученых России и мира как наука, как ремесло и как искусство. И все эти начала представляются именно в этом издании трудов о якутском языке Алексея Елисеевича Кулаковского. Ну, во-первых, здесь представляется большая любовь Кулаковского к своему родному языку, и первым из якутов, специально изучавшего как специалист вот этот уникальный язык. У многих поэтов, классиков есть прекрасные стихи о своем родном языке. А у нас Алексей Кулаковский философ и поэт, и он свою любовь и свою гордость, свою веру в процветание и развитие родного языка во благо культуры своего народа представляет в уникальных научных исследованиях. В эту книгу еще Людмила Рясовна вводит очень интересную и емкую статью одного из первых лингвистов Спиридона Григорьева. И в этой работе, написанной в середине XX века, ученый, аргументируя, доказывает, что труды Кулаковского по языку ставят актуальные проблемы, которые представляют насущный интерес исследователей и сегодня. Если кратко представить вот содержание этой работы, то труды Кулаковского начинаются со статьи «Якутский язык». Эта статья Кулаковского напоминает стихи в прозе. Здесь Кулаковский пишет об уникальном языке впервые восхищаясь и свободно выражая свою мысль о родном языке. И далее идут статьи именно по языку. И здесь, как отмечает Григорьев Никита Спиридонович, он раскрывает себя как ученый, исследователь и ученый-языковед, который представляет различные именно научные аспекты якутского языка. Далее вот представляли письма Кулаковского. В этих письмах Кулаковский выражает представляет свои личные, можно сказать, проблемы, например, в письме Пекарскому, и свои некоторые дискуссионные моменты по работам Новгородова и очень уважительное отношение к одному из первых интеллигентов Якутии, Говорову, тоже представляет очень интересно и глубоко. Следующим особым моментом этого издания является, конечно, комментарий Людмилы Рясовны. Она точно указывает, где хранятся эти источники, когда впервые в 1925 году были изданы труды по языку Кулаковского и свои отношения к этим аспектам наследия Эксекулях Алексея. Я вначале сказала, что эта книга представляет не только научный, но и эстетический интерес. И в этом плане два слова могу сказать и о передовой статье книги, которая написана Игорем Юрьевичем Никитиным. Здесь мы представляем не только спонсора издания, не только интеллигентного человека, который мыслит широко и патриотически оценивает обстоятельства по отношению к научному наследию Кулаковского. Он представляется здесь человеком
глубоко знающим и понимающим все те проблемы и вопросы, которые затрагиваются в этой книге. И именно во вступительном слове есть несколько очень значительных моментов. Это восхищение трудом Людмилы Рясовны Кулаковской. Действительно, Людмила Рясовна была очень эрудированным человеком, и свой материал, свое научное, свои научные интересы она всегда представляла с особым подтекстом, можно сказать. В текстологии есть такое интересное определение, как авторская воля. И в исследованиях Людмилы Рясовны вот эта авторская воля тоже всегда очень корректно, интересно присутствует. Вторая книга, второй том произведений Алексея Елисеевича Кулаковского «Рёкгон», но это особое издание. С Людмилой Рясовной это издание мы называли самым сложным, потому что здесь абсолютно все 60 произведений, как варианты из списка Кулаковского, представляются впервые. И к этим изданиям Людмила Рясовна тоже делает интересные комментарии, и при этом особое значение имеет персоналии. Она представляет здесь более 100 персоналий, то есть представляет более 100 человек, которые соприкасались или которые сотрудничали с Кулаковским, которые, переписывая его произведения, продолжали и раскрывали своеобразные научные стороны поэтического наследия Кулаковского. То есть в литературоведении есть понятие, что одно беловое представление, произведение не может быть защищенным, если это представление имеет классическое значение. То есть все классические труды имеют свои истории создания. Именно история создания произведений Кулаковского представляется вот во втором томе. И при этом вот источниковедческая часть работы Людмилы Рясовны в этой книге уникальна тем, что каждое объяснение она делает на основе источников. Это ранние периодические издания, это архивные документы и материалы из личного архива. И в этой книге по отношению вот к 60 совершенно новым рукописным вариантам текста и текстам, которые могут быть приписываемы Кулаковскому как автору, все это сопровождается вот доказательством, опираясь на около 200 вот таких научных источников. Обе эти книги Людмила Рясовна создает еще и с такой целью, что она раскрывает неизведанные страницы истории. И эти страницы истории нашего народа и России в целом тоже представляет она вот необычных персоналиях. Кулаковский и его современники – это была одна из интересных проектов Людмилы Рясовны, и эта работа именно в таком текстовом, материализованном плане осуществляется именно в этих двух книгах. Спасибо за внимание. Спасибо. Проскоева сенна олус сехили жүйеддик бу үлелер кенигелер тұстарынан әтті. Білген боланы бігі тыл әтелігер көрдігі түбіт бігі тон ауқа бұт бір самай интеллигенция біт, самай бір әтіктір кейбітігер Петр Алексеевич Слепцовтан, академиктан, филологическая наука докторыттан бу бігі Войбут Кулаковской айымнеларынан үлетінен улақан
Рытыны орбут, он бы книга бар. Я хотел бы предоставить слово Петру Алексеевичу Слепцову, академику Академии наук Республики Саха-Якутия, доктору филологических наук. Бүгін Людмила Ильясовна Марахсан тияқ үйлетін күддік көрөбіт. Онна күддікті аны кені олығын бітін үйтін. Бұл Алексей Алексеевич Кулаковскай олығын үйлетін қаннағын, айымиларын ұрытан, оны барытын Нұрокка таарырга беринилээхтик, олус үчүгэйдик таарылаахты үлелээхтээбите. Оттон бу тээ үлете болар. Манна буйдага мени улаханыста тиен бар, ол Кулаковскай тылгүлелери ырыты, отутча страницалах. Оно тол симбалайды сейли ырыппыт булуқтақпын. Оны бәйғадағы әққыт. Олайын болағына мен Кулаковскай тылгүлелерін суалтатын туғынан білеген төттері әме қатылан сәбәппін. Ден көріяққыт бүкінеге ғада бар, атындаған херге тақсан тұрар. Мен бұл Людмила Ильясовна книгетін бәйтақат дәулелі бүтін онына бұл книга самай сығаналақ, самай үтуе ағатыларға әлбәқ біліні берер өттін тоңғылан бәлетекпін бағарабын. Людмила Ильясовна әтәп бітім күдік Алексей Алексеевич әхетін айымнеларын үлелерін үддәуі өддік историческай жыңнақ чинчиятчы бұйтынан түріттен арас источниктері бартын туғанан қаған тақсы бұттарын, қайта құрылу бұттарын үсітін үтіні өддік сейлі ұрытар. Кене ұрытыйты ден бұл да сама сеналай отты мен санайық бар. Бұл Людмила Ильясовна комментарийдара болар. Людмила Ильясовна бұл комментарийдергер бұл қанық айымне үлі тұғынан әре болбаққа. Алексей Алексеевич Кулаковскай ол кемнағы олығын, ол кемнағы биографиятын үдді өсуәдік ұрыт өсі сите бірлік өстелікті аны источниктері туғанан барытын өсуәдік сұруй бұт дейқанады. Олығын болғаны мен источниктерін, оны кені комментарийдерін олыс сөйлән білген бұл аған барамын. Әйяқа ол Людмила Ильясовна қайда бұйлақтық бұл айымнылар, үлелер, тақсы бұттарын оны ол кемге Алексей Алексеевич туғынан жеріктен бұтын өтсе қайда олар бұтын әйін туғынан үдді өддік әмпіктан ұрыт білді бәтақтағаны жақчылары ағалан сұрияр. Onun Людмила Ильясовна bu kniğete itottünen süddaksiyonulak ona sana materyalik illerer. Onun bu ağaççılar itottünetik. Horoktonlar iti manlı üdelerke opsayınan bu kniğe tuğsuruluğutun bul bakam bu ihger tuğak barın körödür. Otun komentariyenin tuğunan bulduğuna Hoca ağay bakıdık, aharan kibiyeti vetlelektarıtan bilgi barıdan onluk bolacak. Otan cingine bolağına bu Людмила Ильясовна комментарийдара bu üzetin samay sanalığa ötte bitti.
Onu te anam minani sürdük. Bolgon tolaqtu ağan göddokutuna beyğıttağını urdu sürdük. Bilelik çakçıların bilyakıt. Onun bu lütmilleri yasımına maraksan bu kendiki tihevletin beytin etiger ana bu dülete hüdda sürdük taksıvut ona hamı samasyonulağa lütmilleri yasımına bu ehetinlilerin kuruk jarıktan mutlu olan hüddak sürdük ona hamı kılavnaya dirinlik ona çağıl kaydı köddürbüt. Hiç oldukça minneterimizden biter. Yap, ona bu kiniga bu Kulukovskay saha tılgar üdelerin tuğunan ulakan bayi statiyen huri butak bunu antuayvın mülüd milleri savna manna killeri halcar. Onu veya da gıkkıt, körüyakıt, bahıbalar. Петр Алексеевичка мақтал. Спасибо, Петр Алексеевич. Петр Алексеевич рекомендовал всем ознакомиться, прочитать книгу, которая вышла. И, конечно, мы хотели бы, чтобы оно имело широкую аудиторию, распространение. Я хотел бы предоставить слово Покатиловой Надежде Володаровне, доктору филологических наук, профессору, заведующей отделом фольклора и литературы Института гуманитарных исследований, автору монографии по поэзии Кулаковского. Пожалуйста. Добрый день, уважаемые почитатели творчества Алексея Елисеевича Кулаковского. Но в этот день на презентации книги, последней книги, составленной Людмилой Рясовной, хотелось бы рассказать о том, как шла работа над этой книгой и над полным собранием сочинений Кулаковского. Работа эта над собранием сочинений началась в начале 2000-х годов. Где-то к 2005 году уже была, в общем-то, продумана концепция этого издания. И новизна этого издания определялась тем, что, во-первых, по возможности должен быть представлено полное литературное и научное наследие Кулаковского. И в этом представлении, в этой, так сказать, презентации полноты научного и литературного наследия, конечно, огромную роль играло научное комментирование текстов. И эту работу, точнее, руководство над этой работой взяла на себя Людмила Рясовна. Она кропотливо работала со всеми авторами, вытягивая концептуальную часть этого издания. И в то же время Людмила Рясовна понимала вклад каждого исследователя, принимавшего участие в этой работе. Отсюда и бережное отношение к авторским идеям каждого исследователя, который участвовал в составлении комментариев и этого собрания сочинений. На мой взгляд, значит, вот в этой деятельности, кроме организаторских способностей, у Людмилы Рясовны большую роль сыграло то, что она была профессиональным библиографом. И поэтому вот полнота научных разысканий прежде всего выражалась на наибольшей полноте библиографических разысканий. Ее целью и задачей было всегда, и об этом она неустанно повторяла, представить вот
все многообразие источников по теме, и более того, сама эпоха, в которой жил Алексей Елисеевич, должна была быть тоже представлена в таком в живом бытовании, в живом функционировании. И поэтому в комментариях Людмила Рясовна пыталась не только дать какое-то библиографическое описание или ссылки на ту или иную литературу, она хотела представить вот живое окружение Кулаковского, современников Кулаковского, то, чем жила и работала, и что творила, создавала эта эпоха. Мне кажется, вот эта цель, в общем-то, по большому счету достигнута как раз в первом и втором томе, которые состоялись, и второй том вот на подходе. Я думаю, вот в этом как раз одна из заслуг, конечно, Людмилы Рясовны, и очень жаль, что работа эта фактически прервалась на самом таком подъеме, в самом рассвете вот творческих сил. Но в то же время, конечно, нельзя забывать того, что то, что запланировала Людмила Рясовна, то, что было в ее творческих замыслах, максимально, в общем-то, воплотилось в том издании, в тех книгах, которые, в общем-то, составлены были под ее редакцией. Я помню, как в 2000 году Людмила Рясовна очень живо, эмоционально откликнулась вот на защиту моей докторской диссертации в Институте мировой литературы. Она искренне радовалась тому, что это была одна из первых диссертаций на материале творчества Кулаковского, и воспринимала эту работу не просто как очередную диссертационную работу, а как акт оценки, научной оценки творчества ее деда Алексея Алексеевича Кулаковского. И вот этот вот посыл, в общем-то, вдохновлял нас всегда вот на протяжении многих лет, пока создавались вот эти работы. И я думаю, это концептуальное зерно должно остаться и, если это возможно будет, в последующих изданиях работ Кулаковского. Так. Спасибо за внимание. Спасибо, Надежда Володаровна. Я могу, конечно, рассказать о многих моментах, рабочих моментах нашей работы, в частности, над очень спорным, по сути, вторым томом собрания сочинений Кулаковского. Дело в том, что в состав второго тома впервые был включен довольно внушительный список из произведений, которые, по текстологической традиции, с одной стороны, безусловно, относятся к корпусу текстов Кулаковского, а с другой стороны, значит, атрибуция, то есть степень сомнения в отношении авторства, есть, конечно, и участие некоторых произведений, которые можно отнести, с которой разной долей вероятности можно отнести к текстам Кулаковского. И в этом плане, конечно, среди тех, кто работал над этим томом, были, в общем-то, значительные такие научные споры. Я думаю, эти споры, эти полемические обсуждения, в общем-то, придали только, на мой взгляд, особую важность, что ли, и остроту этому изданию, поскольку
Но каждый исследователь, каждый из авторов этого тома, значит, пытался, значит, с наибольшей точностью все-таки атрибутировать вот тексты по степени возможности, там, принадлежности к Кулаковскому. Но сомнения эти, конечно, остались они и вот в этом издании, но вот сама работа вот в таком характерном полемическом ракурсе, я бы сказала сейчас дискуссионном, да, ракурсе, она была очень полезной, потому что если творчество автора до сих пор вызывает такого рода споры, полемику и дискуссии, то это свидетельство того, что творчество Кулаковского до сих пор остается актуальным элементом живой традиции. Но споры вот здесь были такого рода. Дело в том, что вообще текстология Кулаковского – это вещь очень сложная. И сложная в том плане, что с одной стороны Кулаковский является основоположником сугубо литературной традиции текстов. Но эта традиция возникла на основе многовековой и тогда и до сих пор функционирующей устной традиции. И взаимоотношения фольклора и зарождающейся литературы, появление чисто литературной функции, поэтической функции у литературных произведений Кулаковского – это проблема, которая, в общем-то, остается одной из важных и спорных, между тем, проблем вообще в современном литературоведении. Это с одной стороны. С другой стороны, по отношению к Кулаковскому мы имеем такую ситуацию, я бы сказала, такого амбивалентного, двойственного характера, которая была характерна для рубежа веков конца XIX и начала XX века, в тот момент, когда были опубликованы в начале XX века первые тексты Кулаковского. Эта амбивалентность этой ранней литературной ситуации связана с тем, что для Кулаковского, как поэту, понадобилось, я бы сказала, такое личное мужество для того, чтобы на фоне господствующей фольклорной традиции создать тексты, принципиально отличающиеся от существующей традиции. И в этом было как раз новаторство Кулаковского, его интеллектуальный прорыв, который обозначил становление национальной литературы. И эта ситуация была неоднозначной, потому что наравне с Кулаковским, в общем-то, в достаточно массовом виде существовали разного рода тексты, сборники, обычно выходившие под названием «Рехогон». И эти авторы тоже создавали среду, которая тоже участвовала в генезисе литературного текста. Но только Кулаковскому удалось на фоне и фольклорной традиции, и на фоне этих своих современников создать тот тип текста, который мы по праву называем литературным. И ситуация осложнялась еще тем, что популярность Кулаковского была настолько велика, что его литературные произведения еще не, в большинстве своем, к тому времени еще не опубликованные, тут же начинали уходить и получали фольклорное бытование. И вот это-то как раз, так сказать, уходили в фольклор. И вот эта особенность, потому что они были очень популярны, значит, песни Кулаковского исполняли на манер, но уже фольклорных текстов. И вот это, я помню, Николай Васильевич Емельянов, наш замечательный фольклорист, как-то рассказывал о том, что
еще в молодости он слышал по радио вот исполнение некоторых текстов Кулаковского. Но это исполнение, и в частности, например, Баракотал, это исполнение, между тем, было не совсем уже текстом Кулаковского. Это были тексты уже, так сказать, ушедшие в фольклорную традицию и функционирующие в ней по законам уже фольклорного текста. Это, конечно, факты, свидетельства огромной популярности самого Кулаковского и его первых произведений. Но в то же время это создает и сложности в текстологическом плане, потому что вот как раз спорные и, я бы сказала, дискуссионные моменты второго тома как раз были связаны вот с такого рода произведениями, которые нельзя, безусловно, относить к Кулаковскому, хотя они написаны под непосредственным его влиянием, под его влиянием, под обаянием его личности, как поэтической личности. И поэтому они тоже имели право бытовать, функционировать, но уже в пределах, конечно, фольклорной традиции. И поэтому, помимо всего прочего, первые литературные произведения Кулаковского затрагивают проблему, конечно, очень, я бы сказала, теоретически сложную, глобальную проблему, которой занимается современная гуманитарная наука. Это проблема взаимодействия устной и письменной традиции. И эта проблема, конечно, в полной мере представлена, может быть представлена на материале литературного творчества Кулаковского. Спасибо, Надежда Владимировна. Вы нам научные, обоснованные представления сделали именно, какова была роль Кулаковского как создателя именно якутской поэзии, литературы. Надежда Володаровна является автором первопоэт, также, да, Надежда? Также? Первопоэт является Кулаковский. Я хотел бы слово предоставить очень быстро Сивцевой Наталье Александровне, кандидату филологических наук. Она непосредственно занималась именно труду Кулаковского по якутскому языку. Коротко, пожалуйста. Спасибо. Үтө күнүнен, төрәбіт тыл сұрық бешек күнүнен. Я непосредственно сразу приступлю к сути моего доклада, так как передо мной была поставлена конкретная задача, и как мои предыдущие старшие коллеги, я сразу приступлю конкретно к своему выступлению. В общем, так. Впервые статьи и материалы Алексея Алексеевича Кулаковского по якутскому языку были представлены в одном сборнике и были изданы в 1946 году. Это послевоенное время. Далее. В сборнике научных трудов, который был издан в 1979 году, были представлены статьи и материалы Алексея Алексеевича Кулаковского. Опять же, с очень интересными комментариями. Но опять издания 1946 года и 1979 года, они представляют собой библиографическую ценность, и для кого интересно, они могут найти в Национальной библиотеке. И спустя многие годы мы сегодня видим вот это нарядное, содержательное, очень добротное издание, которое отдельно отведено трудам по якутскому языку Алексея Алексеевича Кулаковского. Для научного сообщества, для тех, кто интересуется наследием Алексея Алексеевича и вообще для всего народа, это знаменательное событие. Именно вот в чем же отличается вот это издание от предыдущих, вообще в чем его отличие было сказано, я же должна, просто считаю, что должна добавить следующее. В первой части здесь представлены работы самого Алексея Алексеевича Кулаковского. Казалось бы, в чем тут
интерес. Дело в том, что все его статьи, казалось бы, касающиеся разных вопросов якутского языка, они все объединены одним знаменателем. Они все касаются актуальных, очень принципиально актуальных вопросов якутского языка. Далее, здесь очень интересным являются статьи ведущих ученых, самой Людмилы Рясовны, Платона Петра Алексеевича Слепцова и Григорьева Никиты Спиридоновича. Для тех, кому интересно, вот это все также представляет собой научный интерес. И также здесь письма представлены Алексея Алексеевича Кулаковского, и также другие письма других представителей якутской интеллигенции, которые писали Алексею Алексеевичу Кулаковскому. Также интересно представляется, конечно же, комментарии. Комментарии здесь просто содержательные, настолько интересные и содержательные, что каждый комментарий — это отдельная, обоснованная, содержательная, очень интересная научная статья. Здесь самым очень интересным является то, что впервые представлен план работ по якутскому языку. Никогда вот этот документ, который хранится в Национальном архиве, не был до этого издан нигде. Ну, в отдельных статьях, конечно, было издание, но так, чтобы в трудах по якутскому языку была представлена вот эта рукопись, никогда такого не было. Откройте, пожалуйста, и посмотрите. Этот план по якутскому языку Алексея Алексеевича Кулаковского, он замечательный. Он настолько замечательный, что вы сразу поймете, насколько конкретно он ставил перед собой задачу, и настолько конкретно эта задача была... Они постарались, интеллигенция того времени, 20-е годы, они постарались это осуществить. Далее, здесь я бы хотела обратить внимание на следующее. Первым пунктом данного плана выступает, по мнению Кулаковского, следующее: составление популярной и практической грамматики для школ. Здесь бы я хотела сказать интригу исследовательскую для будущих исследований. Дело в том, что материалы по якутскому языку Алексея Алексеевича Кулаковского считаются утерянными, и до сих пор они не найдены. Мы считаем, исследователи считают, что в будущем, возможно, эти документы будут где-то найдены, потому что известно также из архивных источников, что были эти документы. Вот интересно, да? Об этом можно. Далее, одним из особенностей трудов Алексея Алексеевича Кулаковского, как им было не раз упомянуто в введениях его работ, это то, что его работы имеют практическую направленность. Почему? Потому что в то время проблемы по якутскому языку в целом, проблемы якутской транскрипции, даже проблемы происхождения слова «якут», вопросы грамматики, вопросы составления словарей, они были злободневными, они были очень актуальными. Почему? Потому что в то время очень молодой тогда республике очень важным было представить такие материалы, которые бы дали толчок дальнейшему развитию. А это всегда и касается вопросов языка. Ну и это было важно для тех, кто изучает, для носителей языка, но и для тех, кто изучает якутский язык. Далее, сегодняшнее мероприятие, оно торжественное, оно приуроченное ко дню родного языка и письменности, но в то же время оно для нас является грустным, потому что с нами нет Людмилы Рясовны Кулаковской. Однажды в рабочем разговоре она упомянула о том, что будет заниматься наследием, изучением наследия Алексея Алексеевича, пока она жива. Ты нағым тухары жарықтанар жарығым. Ты нағым тухары жарықтанам девиді. Кто же тогда знал, что Людмила Рясовна сегодня с нами не будет. Ну, как-то так, очень так сентиментально, но в то же время очень как-то так твердо, как было свойственно ей, она так сказала. Но,
опять же, если упомянуть об этом издании, я как представитель научного сообщества могу сказать следующее. Говорят, что каждая рукопись, каждая книга имеет свою судьбу. Мы уже можем представить, какую судьбу имеет вот именно вот это издание. Дело в том, что мне рассказала одна моя коллега, что свой экземпляр она успела потерять. Дело в том, что здесь говорили, что Кулаковский даже при жизни был настолько популярным, что то, что его касалось, то, что его художественные произведения, научные труды были очень высоко оценены народом. И вот это издание также является свидетельством этого. Дело в том, что одна моя коллега, она как-то так дала на рассмотрение кому-то вот эту книгу и потеряла ее. И было великое ее сожаление о том, что она лишилась своего экземпляра. И мы так шутили, что, оказывается, нужно для научных людей, тем более для ученых, что когда имеешь такое хорошее издание, нужно внятно и четко сказать, что вот этот экземпляр, он мой, и он мне нужен, и только после этого нужно представить на рассмотрение коллеги. И при этом еще нужно держать ухо востро, чтобы эта книга была, в общем, рядом. И мы еще так шутили, что после того нужно забрать книгу и положить в сумку, и унести домой, и положить на полку, только для личного пользования. Но в завершение могу сказать, что огромное, большое спасибо Институту изучения наследия Алексея Алексеевича Кулаковского Северо-Восточного федерального университета, коллективу за издание и спонсорам. Благодаря их поддержке казалось, что мы сегодня держим в руках вот это добротное издание. Спасибо. Спасибо. Вам успехов в научной работе. Ну, я хотел бы представить слово Никитину Игорю Юрьевичу, депутату Государственного собрания Ултумен, генеральному директору акционерного общества «Саханнефтегазбыт», координатору, руководителю федерального партийного проекта «Историческая память». Пожалуйста, Игорь. Ага. Спасибо. Спасибо, Афанасий Иванович. Спасибо, родственники, ценители творчества Алексея Алексеевича Кулаковского. Проект «Историческая память» партии «Единая Россия» на территории Российской Федерации своей основной целью имеет сохранение материальных памятников культуры. На территории Республики Саха-Якутия вот более года уже по поручению Егора Афанасьевича Борисова, зная мою заинтересованность, любовь и интерес к исследованию в архиве истории своей семьи, своего рода, к истории своего края, мне было поручено возглавить этот проект. И хочется отметить, что мы, наверное, единственный субъект, где проект имеет более широкое толкование. Он поделен на 3 составных части. И огромный пласт работы, который возглавляла Людмила Рясовна со своей коллегой Саргаланой Александровной Неустроевой, это пласт материального, духовного наследия. Не материального, а духовного наследия нашего края. Мне повезло сегодня в рамках праздника языка и письменности вместе с вами представлять эту книгу нашему научному сообществу, нашим жителям. Работа с Людмилой Рясовной в рамках проекта была чрезвычайно интересна. Я рад, наверное, мне одному из первых удалось ознакомиться с рукописью, еще с неизданными материалами данного издания. Оценку, скажем так, есть и другие моменты, которые были приятны и прекрасны в нашем общении. Как выяснилось чуть позже, существует фотография 20-х годов, где
мой двоюродный дед Афанасий, Максим Афанасьевич Азаров, Михаил Афанасьевич Азаров, сидит рядом с Алексеем Алексеевичем Кулаковским, там 8 человек. Вот кто знал, что через 75 лет круг так замкнется таким интересным образом, и мы столкнемся в рамках реализации этого проекта. Работа была кропотливая, интересная, насыщенная. Сам труд получился, если мы посмотрим, многокомпонентным. Сегодня говорили, что там и фонетика якутского языка, и происхождение слова якут, и историческая ретроспектива от моментов середины 17 века, первого прихода русскоязычного населения, об адаптации, заимствованных словах, о задачах по развитию якутского языка. Он чрезвычайно интересен. Но если мы посмотрим на труды Алексея Алексеевича полностью и их значение, ведь это картина, которая отражает дух эпоса, дух якутского народа. И мы говорим язык, который обретаем от матери, который становится нашей идентификацией. Идентификация народа, но язык и средства коммуникации. Именно об этом и говорит, отражая два самых важных компонента языка. Это личностная идентификация, идентификация эпоса и средства коммуникации, продвижение. Алексей Алексеевич составляет план, отраженный в разных последовательно произведениях. От той перспективы, которую несет шамана, и индустриализация, милитаризация мира, от того взаимоотношения, которое происходит в заимствовании, лингвистике, в изменении письменности, от латиницы на современный алфавит. Все это отражено в этой книге и последовательно в трудах Алексея Алексеевича. Не зря в 1946 году, как отмечали, научное сообщество вернулось к рассмотрению трудов Алексея Алексеевича, потому что они не утратили актуальность. И на 1946 год, и сейчас. Мы в 1946 году отмечали, что у всех многонациональных республик существуют механизмы и планы продвижения своей идентификации в общности населяющего Россию. Точно так же и сейчас, обсуждая данную презентацию, обсуждая планы по дальнейшей презентации этой книги в научных кругах, в кругах руководства, подросших ныне будущих руководителей республики, в кругах учеников, мы с Людмилой Рясиной, с коллегами по партийному проекту, да, и уже с вами, со многими обсуждали план поездок. Но это не итог. Как производственник, как практик, я хочу сказать, а что же дальше? А дальше мы должны, используя средства современной коммуникации, посмотреть, какие труды, какие стихи, какую часть эпоса мы можем донести до наших жителей не только Республики Саха-Якутия, не только народа Саха, но и всей России. Ведь, зная по боевому братству, зная своих друзей, мы ассоциируем родину, многие мои друзья, не с березками средней полосы, а с сосновым бором, с теми реками, которые находятся здесь, где мы воспитаны. В моей семье с детства было много якутской речи, было много стихов, пословиц, эпос Нюргун-Батур. В последующем при работе в рамке помощника Вячеслава Анатольевича я ознакомился с трудами Кулаковского. Сейчас с огромным интересом, имея возможность общаться с родственниками Алексея Алексеевича, перечитал его труды. И хочу сказать, что наша миссия – это продвигать дальше, ознакомить. И мы должны использовать для этого все современные средства коммуникации и, конечно же, донести эту историю до современного поколения. Спасибо. Спасибо. Ну, я хотел бы предоставить слово, заканчивая презентацию книги, именно
представление всех участников, всех тех, кто участвовал, Кузнецовой, Кулаковской Анастасии Александровне, научному сотруднику Института Кулаковского и Северо-Восточного федерального университета, редактор издания «Труды по якутскому языку Кулаковского». Здравствуйте всем. Спасибо вам большое, что вы пришли на сегодняшнее мероприятие. Вот я сидела, вот, как дочь Людмилы Рясовны, слушала всех выступающих очень внимательно, поскольку я вот честно признаюсь, что я этим делом только начала заниматься, вот только-только мои первые прикосновения начались. Я сама юрист по образованию, всю жизнь работала в совершенно другой сфере, поэтому для меня были важны и ваше профессиональное научное мнение, и также как ребенку своей матери для меня очень важны и очень ценны те теплые слова, которые вы сегодня о ней говорили. Мне очень важно, что вы ее так любите, что уважаете ее. О многих из вас я, конечно же, слышала, с Проской Васильевной мы очень давно знакомы, Надежда Володаровна, Петр Алексеевич, эти имена всегда на слуху у нас дома были. Спасибо вам большое. И, конечно же, пользуясь моментом, вот, поскольку я только начинаю знакомиться с маминым окружением и понимаю, как люди к ней относятся, меня переполняет только чувство благодарности на данный момент. И, пользуясь моментом, я хотела поблагодарить Игоря Юрьевича Никитина за неоценимый вклад в издание этой книги. Знаете, мама о вас говорила, она говорила о вас теплотой. Она говорила с восхищением о вашем интересе к наследию Кулаковского, к вашим историческим корням, к интересу к вашей семье. Таких людей мало. Таких людей мало действительно. И вот спасибо вам большое за это. Афанасий Иванович Ноев, мне посчастливилось, вот я часто приходила к маме на обед, и мне посчастливилось знакомиться с интересными людьми. И вот с Афанасием Ивановичем Ноевым мы познакомились на одном из маминых обедов, поэтому человека я знаю уже очень давно, он как бы уже такой родной, как близкий Гигибит Курдов. Конечно же, все знают, как они тесно сотрудничали с мамой, и книгу вот выпускали, в космос запускали. Огромное вам спасибо за то, что вы всегда маму поддерживали, ее деятельность, маму саму. И вот особенно для меня вот в плане издания этой книги очень важно было, чтобы до 40 дней с кончины мамы ее книга успела выйти из печати. И вот очень большую помощь оказал Афанасий Иванович, конечно. Мы успели напечатать первые 300 экземпляров, которые вот люди смогли увидеть. Вот. Ну вот как вам известно, вот данная книга — это последний труд у Людмилы Рясовны, который она сама лично сдала в издательство. Мама лично утвердила вот дизайн книги, формат, обложку. Вот мне кажется, тут чувствуется ее стиль, ее вот такой художественный вкус, потому что мама была она такая. Она, ну, я думаю, вы понимаете. И вот я принесла сегодня с собой подпись Людмилы Рясовны, которую мне сдали вот в издании «Медиахолдинг Якутии» в типографии, да. Вот она тут утверждаю теснение на грудь, да, подписала. И вот я думаю, что в будущем эта подпись, она будет храниться в музее, где-то Ярославского, наверное, совместно с этим изданием, вот так вот вместе. Так, что бы я еще хотела сказать? Вот, к сожалению, мама успела сделать только первую редакцию книги, вот остальные правки были сделаны мной, и поскольку я впервые вот именно как уже, наверное, научный сотрудник, да, начала это смотреть, это действительно очень интересное издание. Но я, конечно, подходила к этому как обыватель, не как научный сотрудник, как обыватель. Для меня, как для правнучки Кулаковского, особенно интересно было дневник его смотреть, как проходил какой-то его отдельный день его жизни, какие-то бытовые подробности. Это же очень интересно, поскольку произведения, да, мы читаем, но а что в этот момент происходило с ним, что он делал, например, что он даже поел, это же очень интересно. Комментарии, реально исторические комментарии, о которых сегодня много говорили, они меня очень заинтересовали. И вот я знаю, как мама работала в архивах, и как она вообще саму себя посвящала своим книгам. Человек вставал в 4 утра,
не спал, как она работала. Каждая какая-то деталь — это тщательно выверенная, тщательно проверенная. Ею вот все было так и сделано. Работать было очень интересно, но в то же время трудно, поскольку были трудности, скажем, с символами якутского алфавита. Вот Алексей Алексеевич сам вот рисовал какие-то вот эти закорючки, и за это отдельное спасибо Лене Викторовне Кононенко и Талине Даниловой за их терпение. Мы где-то 6 правок, наверное, сделали, потому что очень боялись подвести Людмилу Рясовну, и мы очень старались, чтобы издание было достойным его авторов. Спасибо, Анастасия, вам. И я хотел бы слово предоставить Михаилу Дмитриевичу Гуляеву, заместителю председателя правительства. Уважаемая Лариса Ильясовна, бұл бүгінгі презентация бары күттілақтыра. Әйтіне бастатан тұран Илдархан Егоровханс Борисов атыттан правительство атыттан, оны бәмі апыттан бүгін түрәбіт тылбыт күнінен, оны сұрук бешік күнінен әделбін көңілден. Знаменательно сегодня, именно сегодня организована презентация новой книги основоположника якутской литературы Алексея Алексеевича Кулаковского «Труды по якутскому языку». Алексей Алексеевич Кулаковский, один из тех, чьим именем мы гордимся, чьим наследием мы дорожим. Историческая эпоха сделала его выражителем интересов всего якутского народа, одним из наших духовных лидеров. Проникновение политики и философии, художественное творчество и литература связаны с именем Кулаковского. Документы свидетельствуют о том, что предпринимая мы Кулаковским дела, поездки в самые отдаленные уголки республики были вызваны одним желанием изучить жизнь, язык своего народа, облегчить его нелегкую участь, исследовать прошлое и настоящее. Более 100 лет назад он предвидел последствия наступающей цивилизации. И очень правильно, и сегодня мы убеждаемся в действительность этого заключения. Признаки будущей глобализации, их влияния на народы разных стран. И предложил сотрудничать русским народам, народами всего мира. Послание якутской интеллигенции Кулаковский определил основные направления социально-экономического развития Якутии. Необходимость перехода многоукладной экономики, интенсификации и экономических отношений, повышения уровня жизни, поднятие материальной, духовной культуры народа Саха, приобщение более высокой культуры России. Сегодня мы обращаемся к его трудам как источнику, чистому роднику, и не находим ответы многие актуальные вопросы, проблемы современности. Каждое поколение читателей ученых раскрывает поэта, мыслителя, исследователя науки и по многим направлениям по-новому находит в нем самое существенное, что привлекается наибольшим проблемам своего времени. Но вот, к сожалению, в прошлом году не стало самого активного пропагандиста жизни и творчества Алексея Алексеевича, глубоко уважаемой Людмилы Ильясовны Кулаковской. Уверен, что дело всей жизни будет продолжено нашим молодым якутянам. Ну, то, что сегодня вот дочка выступила, это, конечно, нас радует и дает большую надежду.
Но сегодня мы видим в этой работе письма Пекарскому, Эдуарду Карловичу, Говорову, Иннокентию Степановичу, Барахову Игорю, то есть Исидору Никифоровичу, который вчера исполнилось 120-летие рождения Исидора Никифоровича Барахова, который они вместе, вот тут тоже есть письма, я посмотрел, они работали именно на развитии якутского языка. Мы знаем, что в 1926 году, 26 февраля, первой научно-практической конференции тюркологов в Азербайджане, Баку, ездили Алексей Алексеевич, сначала поехали Алексей Алексеевич Кулаковский, Алампа, поехал и с ними Исидор Никифорович Барахов, Кюнде поехал, но Алексей Алексеевич заболел в Москве, остался, но Исидор Никифорович там выступил именно и письменно осталось доказательное это первое выступление международного уровня в первом съезде это было. Мы знаем, здесь есть письмо Юнскому Платону Алексеевичу, Новгородову Семену Андреевичу. В принципе, труды по якутскому языку имеют колоссальное именно историческое значение. Поэтому большое спасибо Игорю Юрьевичу. Мы, конечно, благодарим Людмиле Ясевне Кулаковской, который оставил на века эти труды. И я сегодня хотел бы вручить благодарственное письмо главы Республики Саха-Якутия, генеральному директору Саханефтегаз, уважаемому Игорю Юрьевичу. От имени руководства республики и от себя лично выражаю искреннюю благодарность за большой вклад в дело сохранения памятников истории и культуры. Уверен, что ваша активная жизненная позиция позволит продолжить расширение, углубление сотрудничества с историческим сообществом, фондом и научными институтами, общественными организациями республики, усилия которых направлены изучая сохранение объектов культурного наследия Якутии. Желаю вам новых успехов, удачи во всех начинаниях, благополучия, крепкого здоровья. Глава республики Егор Борисов. Благодарственным письмом главы Республики Саха-Якутия награждается Анастасия Александровна от имени руководства Республики Саха-Якутия, выражая искреннюю благодарность за плодотворную работу, ответственность, профессионализм, неустанный и добросовестный труд во благо нашей республики. Егор Борисов. Уважаемые коллеги, у нас следующее мероприятие, ждут люди, поэтому большое спасибо всем за участие, успехов и счастья. Общее фотографирование очень быстро здесь, пожалуйста, все. Вот, Игорь Юрьевич, вы